Всем привет! С вами Денис и Kiwi Education. В Новой Зеландии есть довольно много небольших городков с населением менее 100 тысяч человек, значительная часть из которых очень похожи друг на друга своей инфраструктурой и внешним видом. В таких городах люди живут тихой, спокойной жизнью, воспитывают детей и наслаждаются этим. Однако даже среди таких городков есть удивительные, основанные при особых обстоятельствах, формировавшиеся в тяжелых условиях и внезапно вырастившие у себя гениальных людей, чей след навсегда остался в истории человечества. Сегодня мы в Нельсоне, самом солнечном городе Новой Зеландии. Нельсон — это небольшой городок, расположенный на северо-западном побережье Южного острова. История города началась примерно 700 лет назад. Это было вторым поселением в Новой Зеландии, официально провозглашенным от имени британской короны в 1858 году. А основано оно еще раньше, в 1841. Первыми мигрантами были немецкие миссионеры, прибывшие на нескольких кораблях и основавшие первые поселения и церковь. Впоследствии здесь была построена первая англиканская церковь от имени Новозеландского миссионерского сообщества. Однако место, выбранное моряками как наиболее удобное на побережье для организации порта, плохо подходило для сельскохозяйственной деятельности, в связи с чем около 30% первых поселенцев покинули Нельсон в поисках более плодородных земель, ведь в те времена вопрос пропитания стоял на первом месте. Население города составляет 52 800 человек, среди которых около 78% жителей европейского происхождения, около 8% коренного населения маори и по несколько процентов жителей западных стран Латинской Америки, Азии и других регионов мира. Интересным фактом является то, что в Нельсоне самая высокая в Новой Зеландии численная пропорция выходцев из Германии. Возможно, это обусловлено тем, что именно немцы были одними из первых европейских колонизаторов, прибывших в Нельсон. Экономику региона в основном составляют туризм, производство и деятельность, связанная с морским портом, который является крупнейшим рыболовным хабом в Австралазии. Кроме того, здесь расположены штаб-квартиры многих крупных компаний и их производственные мощности. Всего насчитывается около десятка таких компаний. Город продолжает свое развитие в этих областях экономики, что подтверждается официальными экономическими показателями GDP. Баланс доходов и расходов в Нельсоне соответствует типичным средним городам Новой Зеландии. Так, средняя зарплата здесь около 60 тысяч новозеландских долларов в год, при средней стоимости дома 610 тысяч. При этом нужно отметить, что Нельсон находится в числе лидеров по скорости роста цен на недвижимость, что является привлекательным предложением с точки зрения инвестиций в будущее. Гражданская транспортная система города в основном состоит из автомобильных дорог с примыканием к национальному шоссе номер 6 и воздушного сообщения. Местный аэропорт считается одним из самых загруженных в стране, с частотой взлетов и посадок самолетов каждые 4,5 минуты. В городе расположен один из самых крупных грузовых морских портов в стране, в котором базируется представительство крупнейших морских транспортных компаний мира. Климат города напрямую зависит от температуры Тасманского моря и частых ветров. В целом погода здесь отличается высоким количеством солнечных часов в году, благодаря чему Нельсон получил прозвище Sunny Nelson, что так и переводится «солнечный Нельсон». Средняя температура летом составляет 18 градусов, а зимой в среднем около плюс 7. При этом в зимнее время характерны частые штормы и шквалистые ветра, а иногда и снег. Помимо того, что Нельсон — это один из самых старых городов Новой Зеландии, у него есть еще одна особенность. Согласно топографическим измерениям, проведенным в 1870-х годах Джоном Спенсером Браунингом, главным геодезистом региона на тот момент, в Нельсоне находится точка, являющаяся точной серединой Новой Зеландии. Место это так и называется Center of New Zealand. Правда, более точные исследования, проведенные в 1962 году, показали, что настоящая середина находится в лесу, в 60 километрах юго-восточнее. Но монумент так и остался здесь. Несмотря на скромные размеры города, в Нельсоне представлено множество развлечений, таких как многочисленные парки, расположенные по всей территории города, зоопарк, спортивные площадки, оборудование для различных видов спорта, 2 полноценных стадиона, рассчитанных на 15 тысяч человек. Помимо активных видов развлечений в городе есть множество ремесленников, производящих посуду, стеклянные изделия и занимающихся резьбой по дереву, чье творчество является значимой культурной частью жизни города. Кроме того, в Нельсоне располагается театр The Theatre Royal, который был полностью обновлен в 2010 году и сейчас выглядит как в день своего открытия в 1878. В культурной части города также можно отнести несколько музеев, среди которых популярный World of Wearable Art and Classic Cars Museum.
В солнечном Нельсоне насчитывается около дюжины исторических зданий, в том числе и викторианской эпохи, к которым у жителей особое отношение в связи с высокой исторической и культурной ценностью. Кроме этого, тут ежегодно проводят различные фестивали, такие как Нельсонский фестиваль джаза и блюза, фестиваль кайта, яхтенная регата и многое другое. Прибрежное расположение и наличие озер дало основу для морских видов развлечений, таких как плавание, гребля, яхтенный спорт и рыбалка. Нельсон окружен горами, среди которых располагается 3 национальных парка внушительных размеров, привлекающих любителей экотуризма со всего мира. Самый популярный из них называется Abel Tasman. Нельсон имеет всемирную известность благодаря одному человеку, который родился здесь в местечке Спринг-Гроув, в 20 минутах езды от центра города, 30 августа 1871 года в семье фермеров-мигрантов, выращивающих лен. Он был 4-м ребенком из 12, с отличием окончил местную школу, далее поступил в тогда еще Кентербери-колледж в Крайстчерче, и уже в это время он занимался исследовательской работой и с головой погрузился в науку, которой в итоге посвятил всю свою жизнь. В 1908 году в возрасте 37 лет этот одаренный ученый получил почетную Нобелевскую премию в области химии за проведенные исследования в области распада элементов в химии радиоактивных веществ. В научном мире он известен как отец ядерной физики. Вы, наверное, уже догадались, о ком идет речь. Это Эрнест Резенфорд, человек, имя которого знают здесь даже те, кто далек от мира науки в целом и ядерной физики в частности. В Нельсоне расположено одно из сильнейших учебных заведений Новой Зеландии – Государственный институт Nelson Marlborough Institute of Technology, основанный еще в 1904 году. Современный кампус института оборудован всем необходимым для продуктивной учебы и имеет высочайший рейтинг Национального учебного агентства NZQA. В рамках института располагается уникальный морской факультет Новой Зеландии, проводящий обучение студентов морской навигации. По итогам опроса, проведенного в 2019 году, 94% студентов высоко оценили качество учебы в NMIT. Данное учебное заведение предлагает множество программ по современным, высоко востребованным специальностям, таким как IT, менеджмент, маркетинг, аккаунтинг, арт и медиа и дизайн. Также институт обучает по узконаправленным, востребованным в регионе специальностям виноделия, морская инженерия и многим другим направлениям. Кроме того, в городе расположена одна из лучших школ английского языка во всей Новой Зеландии – Nelson English Centre, которая предлагает передовые программы изучения английского языка по направлениям подготовки к кембриджским экзаменам, IELTS, а также стандартные курсы по общему и академическому английскому. Это практически учеба мечты в солнечном и ярком городе-курорте и в окружении квалифицированных преподавателей, носителей английского языка. В конце хочется сказать, что с виду неприметный Нельсон удивляет своей особенной атмосферой уюта. Город, безусловно, приглянется тем, кому нравится романтика прибрежных портовых городов вкупе с солнечным климатом, либо поклонникам горной местности и обилием зеленых красок всех оттенков. При этом историческая, творческая и научная составляющая жизни делают этот город по-настоящему живым и уникальным. Главное, помните, что выбор всегда за вами. До новых встреч. Пока-пока.